У небольшого полустанка за тысячи железных верст мне ночь гадала, как цыганка, звеня манистами звезд, прозябшая на ветре марта, она вязала и ни слов, и тасовала, словно карты, сплошные окна поездов. В луче рассеянного света мелькали в поднятой пыли, под них все дамы да валеты, других тузы и короли. Они в меня смотрели строго, а ночь нашептывала мне, что будет дальняя дорога прихнувшей девушке в окне. Но я не верил той цыганке, я знал среди пустых равнин любить, любить не полустанки за губы горькие рябинки.